Приветствуем вас, друзья, на канале Фактограф. Сегодня мы погрузимся в удивительный мир природы и познакомимся с самыми шумными животными нашей планеты. Вы когда-нибудь задумывались, кто из обитателей Земли способен издавать звуки, которые могут затмить даже самые громкие городские улицы? От тропических лесов до глубоких океанов природа полна удивительных созданий, чьи голоса способны удивить. В этом видео мы не просто расскажем о том, кто из животных издает самые громкие звуки, но и разберемся, зачем им это нужно. Вы узнаете о таинственных криках китов, мощных ревущих бегемотах и мегагромких птицах-звонарях. Давайте вместе научимся распознавать уникальные звуки самых шумных животных в мире. Но перед этим не забудьте подписаться на наш канал и включить уведомления, чтобы не пропустить ни одного нового видео. А теперь поехали! Слон. Слоны – самые крупные наземные животные на планете. Взрослый слон может весить до 6 тонн. Эти гигантские млекопитающие предпочитают теплые края. Особенно много их на африканском континенте. И в нашу десятку слон попал потому, что он является одним из самых громких животных в мире, которое живет на суше. Самый узнаваемый звук, производимый слоном, известен как трубный звук. Также он может реветь и визжать. Посредством всех этих звуков слоны выражают свои эмоции – страх, радость, испуг, возбуждение. Мощность крика слона достигает 90 дБ. В наилучших условиях окружающей среды звук разносится на десятки километров и может позволить слонам оставаться на связи со своими сородичами. Такой себе способ говорить друг с другом. Кроме того, слоны настолько тяжелы, что при ходьбе образуются особые вибрации, которые могут уловить их сородичи на расстоянии до 30 километров. Серый волк. Волк – это хищное млекопитающее, которое внешним видом похоже на крупных по размерам остроухих собак с высокими и сильными конечностями, крупными и более вытянутыми лапами. Серые волки обитают в Европе, Азии, Северной Америке, и даже дети знают, что они очень любят выть. По громкости их вой может варьироваться от 90 до 115 дБ. Вой волков выполняет несколько функций. Изменяя интонации, волки обмениваются информацией о добыче, появлении людей или новой семьи волков. Это помогает стае оставаться связанной, особенно когда она разбросана по большой территории. Воем выражаются и различные эмоции – радость, грусть, страх или тревога. По силе и тембру вой самцов отличается от воя самок или молодняка. Кроме того, каждый волк имеет уникальный голос, что помогает другим членам стаи идентифицировать его. Также волки воют, чтобы защитить свою территорию от других стай. Территория волков может быть очень большой, до 100 квадратных километров, и вой помогает им убедиться, что другие стаи знают о ее границах. Бегемот. Бегемоты или гиппопотамы проводят большую часть своей жизни в реках, озерах или соленой воде у устьев рек Африки. Эти животные славятся своим плохим нравом и тем фактом, что они являются одними из опаснейших животных жаркого континента. Они нападают на каждого человека, который входит на их территорию. К тому же бегемот очень громогласное животное. Его рев может достигать громкости в 110 дБ. Такой звук воспринимается человеком с трудом. Может ощущаться боль в ушах. Бегемот может издавать громкие звуки не только на суше, но и в воде. Его устрашающий рев разносится в радиусе 100 километров. С помощью своих громких криков бегемоты передают информацию, благодаря которой они могут отличить друга от врага. А также, возможно, они могут распознать отдельных особей по их голосам. Хотя в этом пока ученые полностью не уверены. Кроме того, бегемоты могут издавать звуки, похожие на хрюканье, мычание, визг и даже на хрипящие гудки. Певчие цикады. Цикады – насекомые отряда полужестокрылых, внешне напоминающие ночных бабочек или крупных мух. Они теплолюбивы, но встречаются во всем мире за исключением полярных и приполярных территорий. Самое известное семейство – это настоящие или певчие цикады. Название певчим цикадам дали за характерное стрекотание. Пронзительный звук, который мы слышим летом – это брачный призыв самцов. Нужно же как-то поражать вторую половинку. Чем громче кавалер солирует, тем привлекательнее он в глазах противоположного пола. Самцы поют с помощью расположенных на нижней части брюшка специальных выпуклых мембран.
называемых цимбалами. Самец ритмично втягивает и расслабляет мышцы, производя стрекот. Громкость усиливают резонирующие пластинки. Сила звука иногда достигает 120 дБ. Он может разноситься на расстояние до 900 метров. Поют цикады преимущественно в жаркие дневные часы. К тому же их громкие призывы не только привлекают самок, но и отпугивают потенциальных хищников, например, птиц. Какапо. Какапо – ночная птица родом из Новой Зеландии и единственный в мире попугай, который в процессе эволюции потерял способность летать. Мускулатура, приводящая в движение крылья, практически полностью атрофировалась вследствие пребывания на изолированных океанических островах. Максимум, на что способен какапо – взобраться на дерево и круто спланировать оттуда на землю. Ученые связывают неспособность к полету как адаптацию к практически полному отсутствию хищников в естественной среде обитания. Однако это не единственная особенность какапо. Так как особи живут большую часть жизни в гордом одиночестве, в период размножения самцам нужно как-то привлечь самку. Для этого они используют громкий низкочастотный звук, производимый с помощью специального горлового мешка. Чтобы звук лучше распространялся по округе, самец выкапывает в земле углубление чашеобразной формы около 10 см глубиной, которое используется в качестве резонатора. Брачный зов этого уроженца Новой Зеландии может достигать 132 дБ. Одноусый звонарь. Размеры одноусового звонаря весьма скромные, не крупнее голубя. Однако эта неприметная на вид птица из Южной Америки способна удивить. Самцы белогорлого звонаря издают пронзительные звуки. Птицы поют для обозначения своей территории и привлечения потенциальных партнеров для спаривания и выведения потомства. Песни представителей одного вида обычно одинаковы, хотя в некоторых случаях возможны и небольшие вариации, диалекты, свойственные отдельным популяциям. Птицы обучаются новым звукам у своих родителей и соседей. Громкость их пения настолько велика, что достигает 125 дБ. В реалиях повседневности одноусый звонарь способен перекричать шум реактивного самолета или звук пневматического отбойного молотка, если бы тот находился прямо возле уха наблюдателя. Это даже громче звука на рок-концертах, который обычно не превышает 120 дБ. Такой звук может вызвать боль в ушах человека, если стоять рядом с птицей. Как именно ему удается достичь такой громкости, неясно. Ученые полагают, что дело в строении ротового аппарата. Птица заглатывает большой объем воздуха, а затем резко выбрасывает его наружу. Обезьяна-ревун. Эти представители широконосых обезьян населяют большую часть Центральной Америки и северо-запад Южной Америки. Свое название обезьяны получили из-за специфического рева, который они умеют издавать. В горловом мешке ревуна образуется звук, который может достигать от 90 до 140 дБ. Слышно наших героев за несколько километров. Ученые провели исследование горлового рева приматов и выяснили, что в роли резонатора при таких криках выступает подъязычная кость. Громкость рева напрямую зависит от ее размеров. Свои вопли ревуны применяют как для общения с сородичами, так и для разграничения территории. Услышать крик ревуна в джунглях – аттракцион не для слабонервных. Шумят ревуны обычно по утрам и после обеда. Инициаторами крика выступают самцы, а самки обычно подхватывают желания мужчин-ревунов. Своим громогласным ревом приматы объявляют окружающим о том, что у данной территории есть хозяин. Однако конкретных границ не существует, и поэтому между разными семействами то и дело вспыхивают конфликты. Рак-щелкун. Тот, кто придумал фразеологизм о свистящем раке, возможно, догадывался, что отдельные представители вида могли издавать мощные, даже устрашающие звуки. Но малышам длиной около 5 сантиметров вовсе не нужно свистеть. У креветок этого вида есть две клешни, одна из которых гораздо больше второй, и ее размер может превышать даже размер тела. Во время охоты рак-щелкун практически мгновенно сжимает клешню и тем самым издает крайне громкий звук. Конечность эта способна щелкать с громкостью более 200 дБ. Человек, если что, может выдержать всего 180 дБ. Стеклянная банка от такого перформанса взрывается сразу же. Изучение механизма работы клешни показало, что во время движения она создает кавитационный пузырь. Это небольшая область в жидкости, где давление понижается настолько, что жидкость переходит в парообразное состояние и образует пузырек, заполненный паром или газом.
При схлопывании кавитационный пузырь издает ударную волну. Этим звуком можно оглушить или убить мелких рыб, ведь это громче, чем рев реактивного двигателя. Это крупнейшее животное на Земле, его длина достигает 33 метров, что примерно равно высоте 10-этажки. Кроме того, кит является и одним из самых громких существ на планете. Громкость звука синего кита в воде может достигать 188 децибелов, что эквивалентно 126,5 децибелам в воздухе. И в этом случае наши уши спасет только то, что киты живут глубоко под водой. И если бы мы делили с ними среду обитания, то могли бы услышать песню синего кита на расстоянии 1600 километров. К тому же теоретически считается, что если бы во время издаваемого звука рядом с китом находился человек, он получил бы тяжелую травму, вызванную разрывом барабанной перепонки в ушах, а возможно даже и легких. Мощный клич позволяет синим китам общаться между собой на расстоянии десятков километров. Звук их голоса разносятся на сотни километров в округе. А как иначе? Будучи одиночками по природе, синие киты вынуждены использовать такую исключительную систему связи. Так, на первый взгляд, одиночно плавающий кит нередко находится в тесном контакте и общении с сородичами. Кашалот. На первый взгляд, кашалот кажется спокойным морским гигантом. Трудно даже представить, что он может быть шумным. Вы удивитесь, но именно кашалот способен издавать мощнейший звук в животном мире. И нет, кашалоты не способны кричать. Но зато они издают щелчки невероятной силы, громкость которых достигает 236 децибел. Забирая воздух всего одной правой ноздрёй, они пропускают его через ряд наполненных воздухом мешочков, которые при закрытии клапанов издают уникальный щелкающий звук. Однако, чтобы правильно сопоставить его громкость с прочими животными, необходимо учитывать, что звук в воде распространяется иначе, чем в воздухе. Поэтому для 236 децибел в воде эквивалентом в воздухе будет примерно 174,5. Для сравнения, при запуске реактивных двигателей самолетов или при старте ракеты уровень шума достигает 140 децибел. Несложно догадаться, что эти звуковые импульсы могут быть опасны. Они настолько сильные, что на очень коротком расстоянии они способны оглушить или даже убить небольшую добычу. А у человека возможна потеря сознания или могут лопнуть барабанные перепонки. Однако у этих громких звуков есть и другое назначение. Кашалоты используют щелчки, чтобы ориентироваться в глубинах, где отсутствует свет, а также для эхолокации и общения между собой на больших расстояниях в океане. На этом у нас все, друзья. Спасибо вам за просмотр. Обязательно делитесь с нами в комментариях, что нового для себя вы почерпнули из этого видео.